Такой светильник. Бра, виноградная лоза. Двенадцатый кругляк. Патина подметь. Такая слабенькая гроздь. Ну, уже весь оборвали. Это остаток остался. И вот каминный набор из 4 предметов в стиле модерн. Такое вот небольшое видео. Кочерга. Фактурено все. Щеточка. Совок. Без сварки с обором. Ну, сварка только вот здесь используется, на этом элементе, натягой, который ноги сцепляет, и все остальное, все, клепка, хомут, обжим такой. Все такое. Лист пика. Такие вот кольца сделанные. А венчик такой, баранчики сделанные, окончания. И паучок, чтобы не было скучно, чтобы разбавить тему. Вот такое короткое видео. Выполнен он весь с 12 квадрата. Все с 12 в круговую. Кольца с 12 кругляка. Ну все. Там у меня такая консолька. Лоза тоже виноград. Улиточки ползают. Ну, такое вот видео. Всем спасибо. Удачи, добра, заказов, денег. Самое главное — здоровье, ребята. Здоровье берегите. Работа у нас трудная. Всем спасибо.